Стало відомою я нової прем'єр-міністрки України. і Ви зможете дізнатися вже офіційно саме в цьому відео. Привіт, мене звати Марія на це Ютуб канал Астрофеномен і міжнародний астролог Влад Рос дасть точну відповідь на це питання в нашому ефірі. Тому не перемикайся, а навпаки, підпишись ти і запроси до своїх друзів. Бачите, отримуємо інформацію так від пана Трампа, що, начебто, він планує нам допомагати із зброєю. Чи очікує Москва на далекобійну зброю, яку буде запускати ЗСУ по них? Як ви вважаєте, що говорить Зоря? Общем помогать нам європа план. План Трампа зовсім он будет просто продавати Європі. Геніальніший план, який тільки може придумати глава? партии мага, да, видите, я это самое, ничего даром не даю, как это делал Байден, я продаю оружие в Европе, а Европа уже, пускай как хочет, защищается сама или отдает все в, Европу, и в Украину. А поэтому на данный момент можно сказать, что Сатурн, как я и говорил, 13 -го числа стал ретроградный, Сатурн в гороскопе – это всегда планета ломок, стереотипов, переломов, переломов судьбы, в каком доме гороскопа, если где она у вас Находится, я вам расскажу про вашу судьбу, если вы закажете натальную карту Годовой Соляр, ссылочка под описанием этого видео. Ну а сейчас произошел перелом войны в Украине, после чего я могу вам сказать, и мой прогноз бывается, после ретроградности Сатурна 13 числа совершенно изменилась война здесь в Украине. Теперь я могу ответственно вам сказать, Украина в этой войне победила. Видите, я не говорю, что победит, победила уже. Потому что 13 июля произошел важный перелом в этой судьбе войны. И именно на стадионе значит, в Нью-Йорке победила та команда, которую никто не ставил, это Челси, где присутствовал Дональд Трамп, да, вместе с Парижем, ПСЖ, где самые высокооплачиваемые игроки, там шейхи из Катара, и вот они проиграли Челси, за которую, кстати, болел Дональд э, Трамп. Поэтому могу вам ответственно сказать, именно 13 числа на стадионе, когда он летел на самолете, Дональд Трамп заявил, что все, э, он будет отправлять ПВО в Украину, патриот отправляется в Украину, 17 аж ну, штук, что нам вполне будет достаточно, чтобы отбиваться. Ну и самое главное, будут дальнобойные ракеты, э, значит, Джасом, которые будут лететь по Москве и уничтожать ее. Август месяц самое горячее сейчас будет, как всегда для Российской Федерации, ужасающий месяц, и этот не исключение. Инфляция, падение банковской системы и удары, значит, нашими ракетами дальнобойными, баллистическими, Новоогарева, значит, пускай там думают, как это отбиваться, Мавзолей, я не знаю, там... <клёх> Рублевское шоссе, все туда будет лететь, Москва-Сити, берегитесь, Останкина, Скобеева, подумай, прежде чем идти на работу, берегитесь, все будет очень сложно, трудно для Российской Федерации. 13 июля включился гороскоп победы Украины в этой войне. Влад, а в цілому, чи є зброя, чи є ППО, наприклад, яке може захистити Москву, так? Чи все ж таки потужного в них нічого немає, тільки блеф, як завжди? Ну у них є балістичні ракети, але після того як привезуть патріоти в кількості 18 штук, перші вже зараз будуть приїжджати. Кстати, к сожалению, із-за того, що ми потеряли одну з. значит, одну из патриотов до да, станцию. Это было под шулянами совершенно недавно, на прошлой неделе. Вот было бы как бы неудача, да, вот повезет в любом случае, да, то есть из-за того, что мы решили с одной, нам дадут аж 17 штук. Поэтому это абсолютнейший блеф, что Россия перемогает, что она куда-то продвигается на фронте, какие-то деревни они там могут завоевывать, но все это абсолютно ничто, абсолютно ничто. То, что они пытаются сломить Украину там, или захватить Одессу, это просто смешно выглядит, или там Запорожье дойти. Это абсолютнейший фейк, абсолютнейшая фейковая информация. Давление психологическое на Украину. На Киев было давление психологическое, но приехало ПВО к нам, значит, это лучшее ПВО, которое только можно себе представить. Кит Келлах имеется в виду. Поэтому целую неделю будет в Киеве более-менее спокойно. И, наконец-таки, киевляне, скорее всего, целую неделю будут спать спокойно, пока Кит Келлах находится в Киеве. Видите, под него поменялось и правительство. Говорят, что будет коррупцию снижать. Ну, и был самый прогноз, что новым премьер-министром станет Юлия. На этот раз не Тимошенко. Вот. Но все-таки другая Юлия, которая вам... Говорю, поэтому подписывайтесь на мой канал. Ватрос, там все очень интересно. Здесь, в Ютубе, всегда легко со мной связаться. До пані Юлії, яка може стати прем'єр-міністром, ми повернемося із вами сьогодні трішки пізніше. Зараз хочу ще продовжити тематику саме війни Росії України, і от власне так Путін заявляв при розмові із Трампом про те, що в найближчі 60 днів розпочнеться знову черговий літній наступ. Як ви вважаєте, чи знову ж таки що це за слова? Чи дійсно він не хоче повністю відрізати Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області? Чи буде він намагатися це робити, чи можливо в тому числі? И он будет пытаться что-то сделать и со стороны Белоруссии. Или, власне, силы в принципе, в нем вообще не хватит. Вот, очень интересно послушать. Ну, вся надежда на корейцев, которые сейчас в количестве 10, может, 20 тысяч, самое большее 30, говорят, могут прибыть куда-нибудь сначала в Курскую область, потом перейти, естественно, в Донецкую область, где их пропишут, что они какие-то там, я не знаю, чингучбеки, калмыки или еще какие-то там национальности, у них будет паспорта именно такие. Но это им ничего не принесет, чтобы они могли прорвать, значит, Покровское направление или Константиновку дойти, значит, до куда-нибудь Краматорска, им нужно минимум 300 тысяч корейцев. Дорогие друзья, это капля в море, что там 10, 20, 30 тысяч это всего лишь месяц для наших дронов, да, которые просто каждого корейца уничтожат и все, после этого ничего не останется. Ну что они могут нас китайскими шахедами, да, то есть бомбить мирные города Украины, ну ни к чему это все равно не придет. Фронт не рухнет, если шахеды будут лететь внутрь Украины. Это все психологическая атака, нет ни единого шанса у них в этом году сломить сопротивление украинцам, прорвать где-либо на каком-то фронте, эти они пробуют и тот участок, и это сейчас самое сложное положение будет на Покровске, к сожалению, они могут перерезать трассу Покровска, которая идет уже в Днепропетровскую область, вот там очень такая сложная может быть ситуация с, со снабжением, они могут окружить Покровск, но это максимум, чего они могут достичь за все, за все летнюю компанию. Ну, например, окружить покров. Это максимум, что они могут сделать. Они даже Константиновку не возьмут, понимаете, в чем дело. Нет никаких шансов продвижения от слова совсем. А то, что у них какое-то будет новое наступление, так оно у них давно идет с мая месяца. С мая месяца у них идет наступление, понимаете. Они еще не начинали, у них вечно, они еще и даже не начали. Вот сейчас они тоже еще даже не начали, а Дональд Трамп сказал, что 1 сентября уже все, Финита ля комедия, я вам дал 50 дней, максимум до 3 сентября. Помните, Шуфутинский Футинский пел такую песню 3 сентября? Так вот именно до этой даты Дональд Трамп дал повоевать Российской Федерации. А дальше будет нефтяной эмбарго, потому что Сатурн перейдет в зодиакальный знак рыбы, а именно рыбы связанные с нефтью, с газом, со всеми вот этими значит, ресурсами, которые ископаемые. Вот это все может быть прикрыто. У Российской Федерации есть ровно 50 дней, чтобы завершить эту войну. Так сказал Дональд Трамп. Влада, и давайте с вами также поговорим, на рахунок того, что проводят ЕС, с мита по отношению до Соединенным Штатам Америки в, в ближайшее время. Так бы мовити, в протесту-відповедь. Ну, самое интересное, что если Дональд Трамп ведет какие-то тарифы в сторону Европы, то полностью прекратится торговля с Европой. Об этом уже заявила Урсула фон дер Ляйен и другие, короче. То есть он сам себя кинет, и доллар резко может обрушиться. Поэтому, дорогие друзья, если есть возможность у вас до начала августа избавиться от доллара, делайте это. Доллар может очень существенным образом рухнуть именно в августе месяце. Понимаете, там будет что-то неимоверное. То же самое касается Китая, где действительно 100% эмбарго или на, тарифов против Китая может быть связано с тем, что он будет покупать нефть у Российской Федерации, но это после 1 сентября. Как бы это, э, Дональд Трамп скажет, ну я же не виноват, я вообще-то против Китая ничего не делал, но если вы покупаете нефть у Российской Федерации, то сами будете виноваты после 1 сентября. Э, вот, короче, такая тарифная политика никуда не делась. В мозгах она до сих пор у человека из 20-го, я бы сказал, даже из 19-го века, Дональд Трампу слишком много живет. И он не видит абсолютно новые тенденции экономики, где торговля это между торговлей не должно быть границ от слова совсем, никаких тарифов. Я думаю, следующие президенты после Дональда Трампа в Европе, в Америке, в Австралии, на, на, на Ближнем Востоке, все отменят абсолютно все тарифы. Я думаю, вообще... Торговля будет между странами вообще без всяких тарифов. И это ближайшее будущее 21 века. Поэтому какие бы тарифы ни строил Дональд Трамп, они приведут к инфляции в его стране. Ну, например, он вводит 30% тарифов против Европы. Все европейские значит, товары ровно на 30% подорожают. Значит, в Америке, в США это запустит очень большую инфляцию, и, конечно же, народ э, долго не будет терпеть Дональда Трампа, и, конечно же, в следующем году победят демократы уже э, значит, на выборах Конгресс и Нижнюю палату общего. Да. Поэтому я думаю, что... Ну и самое главное, что Дональд Трамп не должен проиграть войну в Украине, иначе ему будет полный капец. Э, вот поэтому он находится на издыхании, власть его рушится. Ну і що його і заказав Аятала Да. А убійці по всьому міру вже наняті, і кожен з них хоче отримати мільйони доларів, щоб і знищити Дональда Трампа. Ладно, а тепер повернемося до Юлії майбутньої прем'єр міністрки. Давайте саме обговоримо чи дійсно ж таки Юлія Свіроденко може стати новим прем'єром, в який період це може відбутися, чи буде це влітку, чи вже ми побачимо її обличчя восени. Восходит первый градус знака Зодиака в харарной карте, то говорить точно будет, пусть точно будет на первом месте. И я уже давно на своем канале и на других каналах уже ну, так, два или три месяца говорю, ну месяц последний уже отчаянно, что Юлия Свериденко будет премьер-министром Украины. Ну однозначно, да, она будет. Солнце сияет сейчас харар вопрос, в харарном вопросе в соединении с белой луной в доме власти, там же Юпитер. Я вам хочу сказать, что она принесет очень много хорошего в стабилизацию такой сложной экономики, как сейчас во время войны. Поэтому Белая Луна в соединении с Солнцем в ближайшее время, практически на этой неделе, может парламент проголосовать за новое правительство. Прямо на мази ее значит, становление, если это будет 19 июля, ровно или 18 июля как раз соединение Белой Луны и Солнца. Это действительно будет самое светлое правление премьер-министра, который только был. Да, поэтому я бы назначил бы голосование на пятницу, главное, чтобы депутаты не разбежались куда-нибудь на курорт, а опять куда-нибудь в Монако или в Рим, где они очень хорошо поели бутерброды и всякого рода пиццу и спагетти в этом самом городе. Влад, а що ж очікує нинішнього прем'єр-міністра Дениса Шмигаля? Чи буде він міністром оборони, чи можливо, знаєте, от за такою традицією, знову він буде певним послом, або іще кимось, як в нас прийнято останнім часом нагороджувати певних посадовців? Ну йому теж обіщається хороший Він сяде на потоки зв'язані з війною, да, стане міністром, все-таки зв'язаним? Тот пост, который раньше у нас занимал человек, у которого яйца стоили 17 гривен, да, одно яйцо, то есть он станет министром военных дел, или как это называется в Украине, да, то есть поэтому он никуда не денется, а Ренат Ахмейтов сядет на, на военные потоки, да, то есть, то есть одни потоки внутреннего, внутренней экономики, на которые сядет уже команда самого Зеленского вместе с Ермаком, да, а Ренат Ахметов будет уже сидеть на потоках вместе со Шмыгалем, да, который нам поставляется из-за рубежа. Какие могут быть еще часом в часом изменения в государственных секторах? что будут еще какие-то изменения в министерствах? Ну, Умеров отправлен в ссылку в Вашингтон, да? поэтому будет замена, получается, Министра иностранных дел в этой стране, он ну, практически ничего не будет решать. Если Зеленскому что-то надо, он сам позвонит по телефону Дональду Трампу. Это вот такая должность сейчас, которая ничего не значит. Ну, а так как Зеленскому миров всегда не нравился, он его отослал подальше, чтобы не светился на глазах, я бы так сказал. Ну, вот эти такие важные, как бы я думаю, ситуации. Может быть, куда-то будет Федоров на какое-то повышение перейти ну, в общем, а так, в принципе, всего лишь навсего потеряют некоторые люди свои должности. Ну, а, конечно, самое главное, кто станет реально премьер-министром нашей страны. Ну, это будет такая парочка, значит, Юля плюс Андрей. Да. Ну, Андрей – это Ермак. То есть практически станет премьер-министром Украины и советником Зеленского, его секретарем одновременно. <laughs> вот так. То есть продвижение Ермака прямо сейчас у нас случилось. Дякую вам, Влад, за це. И давайте также еще с вами разберем вопрос. яку зброю нам может надать наши партнеры уже в ближайшем часом. Чего нам ожидать? Ну, все, что касается систем Петро, скорее всего, это отложено ровно на 50 дней. То есть Дональд Трамп будет смотреть, закончит ли Путин эту войну или нет. Если не закончит, то уже с сентября они нам поступят. Но какие-то важные запчасти, которые были... Недавно была уничтожена одна из систем Патриот, к сожалению, наша, значит, в Жулянах, поэтому туда уже привезут там важные запчасти для нее, она будет восстановлена. Ну а в ближайшее время немецкая должна приехать к нам, Установка вроде бы одна греческая. В общем, 2-3 штуки должны быть в ближайшее время. Не путать с 17 штуками, о которых заявил Дональд Трамп. Скорее всего, это все-таки значит комплектующих 17, а так в полном обмундировании это где-то 3 штуки. Да. Но это все поступит как раз осенью и будет уже полная возможность нам отбиваться. Но самое главное, что в ближайшее время приедет пакет среднего и дальнего оружия, оружия который будет бить очень нещадно на 350 километров, уничтожать все склады, все, все что находится значит, с боеприпасами да, вот в ближайшее время. А если его более новая комплектация GSM, они, Джасом, они могут бить прямо по Москве, там, тысячу километров. Если нам дадут такое расстояние, то мы можем уничтожать даже Урал-вагонзавод, который находится на Урале. Поэтому сейчас будет бомбежка абсолютнейшая Московской области, Валдайского края, Новогорева, где живет Лили Путин, Валдай, где его находится семья. Будут бомбить все, в том числе Москва-Сити, август месяц самый горящий. Наконец-таки москвичи поймут, что у них никакой, никакая там не СВО, а война, и причем в городе Москве. И будем бить нещадно по Москве. Дональд Трамп уже заявил, что он даст спокойствие и возможность Украине бить по Москве. Дал отмашку, когда всплыла его запись, что он будет бить по Москве. Совершенно недавно он, мы все услышали это, где он говорит, что по Санкт-Петербургу и по Москве он будет бить. Если Лили Путин пошел бы на Украину, когда он еще был президентом в прошлый раз. Ну, такая вот ситуация, я думаю, это такая отмашка, что теперь можно бить прекрасно по Москве. Я думаю, конец июля, август месяц, мощные удары по Москве не отвратили. У них такая справжняя, запеклая, палающая конец этого лета. А, да, поэтому... у них август месяц самый хреновый всегда. Вот мы им устроим самый палящий, ужасающий месяц за всю историю их августа. И и Лили Путину придется уйти из власти все этих, этой твари, которая там находится, кооперативу озеру, все эти придурки, которые придумали эту войну, братья Ковальчуки прежде всего, а этот а, у, ужасающий старец а, значит, Патрушев, который вот доводит а, шорох со своим сахаром, а, которые нашли, значит, а, помните, с чего все, все начиналось, приход к власти Лили Путина, да, сахарский Рязан, Рязанский сахар, да, вот был, вот эти все твари, которые придумали войну против Украины, все будут в конечном итоге уничтожены, как это сделал Масад в Израиле. Все эти верхушки будут уничтожены. Вместе с журналистом Соловьевым и Искобеевым. Надеюсь, ее все-таки сожгут на костре. Ладно, ну, і на завершення. Давайте з вами поговоримо, яка буде ситуація найближчим часом на Запорізькій атомній станції. Чого там очікувати на сьогоднішній день там стабільна ситуація, чи може все ж таки бути дещо напружено? Там складна ситуація, але не критична, нічого не давно произойти, каких-то або якогось какого-то атомного радіації. Я це не вішу, поэтому більш-менш. Спокойная ситуация до сентября месяца, по крайней мере, точно. А вот в сентябре посмотрим.